Куда ты прилетела? Скажи. Волгоград. Волгоград. Первый раз? Да. По-другому Сталинград. Герой. Да. Он выиграл. Ну, конечно. Привет. Ты в папином пиджаке? Да, а что? Вы чего ожидаете? Путешественник. Ты Да. приехал по важному делу? Очень важно. Очень важно. Бурлаки. Песня. Кто на них песни зовется, то бурлаки. Ничего. Памятник какой, да? Кто нам это? Кого? Вкусное мороженое. Да.
Тебе понравилось? А, вот ее там. Зачем? Да, я уже щелкнула. Так, я пойду.